Приветствую вас, мы продолжаем наш эфир в студии Екатерине Кречи, а мой гость сегодня Даниил Гайденко, менеджер особенных проектов Благотворительного фонда ветеранов войны и участников АТО. Да. Данил, здравствуйте, но и мы будем говорить сегодня о том, в чем нуждаются, конечно же, ветераны войны, участники АТО, и мы постараемся говорить об этом часто, постоянно с волонтерами хорошо, в том хорошо. числе, да. Да, чтобы понимать, какая ситуация есть, что еще нужно делать для того, чтобы... Эти люди чувствовали себя комфортнее, наверное, и не ущемленными, что тоже. Ну важно. да, я думаю, правильная трактовка раз этого вопроса именно в этом и заключается. Mm -hmm. Но мы для начала посмотрим сюжет о реабилитации бойцов. Наши корреспонденты его сняли и после этого обсудим. Хорошо, хорошо. Віталій військовий капелан і медик рятує не тільки тіло, а й душу бійців. Не щуток знає з якими проблемами стикаються воїни в зоні бойових дій. Коли він бачить, як на шматки розірвало його товариша, з яким він зараз їв, а потім пряме попадання. Він його збирає в мішок. Це, це це розриває серце, розриває душу, розриває все. Є таке поняття, як синдром вижившого, коли взвод загинув, він залишився живим. Приходячи в сім'ї, він пішов із сім'ї один. Він повернувся другою людиною. Людина, яка навчилася бити, ховатися, завмирати, поглянувши хоча б раз в очі смерті, бійці повертаються іншими людьми, і мирне життя сприймають інакше, стають агресивними або ж депресують. В країні в стані стресу знаходиться, ну, мабуть, все населення, включаючи громадянське. Вже зараз ви бачите сплеск приступності. Ви бачите, що там, де раніше проблема могла вирішитися просто розговором двох молодих людей. Застаються гранати, стріляються військом, то оружиєм, сплеск суїцидів серед ветеранів. До мирного життя воїнів потрібно адаптувати. У цьому переконані волонтери, медики, капелани, урядовці та й самі військові. Шляхи виходу з кризи спільно шукали на міжнародній конференції. По всій Україні вже існують реабілітаційні психологічні центри для учасників АТО, але єдиної системи немає. Основним із проблемних питань є здійснення заходів з психологічної реабілітації. Знов таки державою виділені кошти. Кошти ці є, але поки що в країні не створена єдина комплексна система. Також здійснення заходів соціальної та професійної адаптації це теж один із основних напрямків, на який виділені кошти Україна має застарілу систему, яка зараз потребує модернізації. як. Починаючи від лікування, потім в випадках, коли це необхідно, протезування, потім в пошуку інтеграції в суспільство, повноцінного створення сім'ї. Бійців потрібно реабілітувати особисто у родині та в соціумі. Найперше закордонні фахівці пропонують адаптувати воїнів за допомогою трансцендентальної медицини технологія трансцендентальної медитації є дуже простою ментальною технікою. Її метою є дуже глибокий рівень заспокоєння для нервової системи. Розчиняються всі глибокі стреси і вивільняються творчі сили організму. Українські психологи та волонтери вбачають потребу не тільки в тому, щоб заспокоїти воїна і навчити жити заново, а й дати роботу, можливість реалізуватися. Анастасія Островушка, Тарас Біловол соціальна країна. Вот такой вот сюжет наших журналистов. Но Днил, вот давайте начнем, наверное, с самого начала. Вот боец возвращается из зоны АТО и какие первые шаги? Да? Что нужно, чем нужно его обеспечить сразу? Это психологическая помощь, материальная или как? Конечно, сейчас стоит очень проблема, очень серьезно, потому что очень много людей возвращаются и где-то примерно 70 бойцов не совсем готовы к мирному житью. Это действительно очень большая проблема, и совместно наша с государственной службой Украины мы пытаемся ее решить ветеранами. А войны. это проблема или это нормальное явление? Ну, слушайте, они же с войны вернулись, год отслужили, да? А ну, а я, д... бы, я бы сказал, что это ненормальное явление, потому что война меняется постоянно. И уровень ведения войны сейчас, который мы приведем перед собой, он немножечко, будем говорить, груб. То бишь у нас, по большей части, больше работает артиллерия, враг врага не видит, и поэтому очень тяжело человеку После того, как он видит на войне, что происходит, эти снаряды постоянные, эти бомбежки, ему тяжело привыкнуть, допустим, к самому мирному дому, своему быту и тому подобное. Да? То есть, когда солдат возвращается домой, у него первый вопрос: что делать дальше? Для этого, конечно, существует наш фонд и ряд других общественных организаций, которые готовы предоставить ему некую помощь. То бишь, наш фонд, в чем заключается наша основа? То бишь, мы предоставляем солдату, бойцу бывшему, жилье мы предоставляем. А какое это жилье? Временное жилье? Где, где это жилье? У там, нас есть корпоративные там, центры, там, центры, которые, проекты, которые развиваются и в дальнейшем дают да. каждому бойцу ну, свой какой-нибудь небольшой уголок, где он может пристроиться, завести семью и в дальнейшем развиваться. Мы предоставляем работу некую временно. И, конечно же, у нас есть ряд психологов. Мы сейчас над этим работаем с нашими партнерами из Америки, Латвии, Эстонии, Великобритании. Mm -hmm. То бишь это фонд Дэвида Линча, к примеру. То, что сейчас только что говорили по поводу реабилитации психологической. У нас есть свои психологи, которые всегда готовы э, помочь. У нас есть горячая линия совместно из одной из э, общественных организаций. То бишь в первую очередь солдат должен что сделать. Он должен выйти на наш фонд, стать ветераном нашего фонда, участником. И уже от этого будем дальше выйти наш на, на ваш фонд. Это как происходит? Вас ваши контакты там можно? У нас влиять? есть. У нас, у нас есть наша страничка. У нас есть контакты mm -hmm. в интернете, у нас есть контакты э, в, даже в общественных э, СМИ нас найти не проблематично. Вот вы говорите о предоставлении жилья, это, конечно, я слышу такое впервые, да, потому что в условиях, когда у нас есть внутренне перемещенные лица, люди из, других, из этих регионов, да, которые, на которых сегодня или война, или оккупированы территории, а вы говорите о том, что предоставляете даже жилье, как это происходит, и сколько таких примеров, да? Сколько да смотрите, вот таких... чтобы вы понимали, конечно, мы не можем охватить все, это, это естественно, мы же не, не, не какими нибудь волшебники. То бишь у нас есть проекты специальные, mm -hmm. под эти проекты у нас <клевые> есть свои инвесторы, в том числе и иностранные инвесторы, и эти люди заинтересованы в том, чтобы наши, наши ветераны получили их жилье. То бишь приходит к нам ветеран и говорит, что вот у меня такая ситуация, мне некуда деваться, у меня вот вся жизнь буквально разрушена, я был на войне, возвращаюсь на, мир, ну, на родину, на мирную территорию, что делать, неизвестно. У меня нет ни жилья, ни работы, я все потерял. Мы это, мы это видим, составляем некие акты, после этого начинаем работать над предоставлением жилья. Мы звоним нашим инвесторам, у нас есть некоторые проекты по строительству, то бишь, и с помощью этого солдат может и получить, и работу, потому что он будет эти корпоративы дальше расширять, создавать, и же потом в этих корпоративы заселяться. То бишь у нас каждая, все квартиры, которые мы производим, они абсолютно бесплатные. Без а возраста. сколько уже таких примеров у вас есть вот, на практике? Да? Сколько таких людей, которые обратились, и вы смогли реально им помочь? Ну, это очень тяжелый вопрос, поскольку я точными цифрами не владею, и поскольку этот проект только запускается, у нас где-то человек 10-15, не больше. А в, каком, в каких городах это, или в одном городе? Это за городом, за лесной, за лесным массивом города Киева. То есть Киевская область, да? Но вот... Вы говорите, что сразу, я так понимаю, сразу нужна психологическая помощь, но в то же время я слышала, что далеко не все бойцы, может быть даже большинство, не, не хотят общаться с психологами, потому что считают, что это им не надо. Да, вот, есть ли у вас в вашей организации, в вашем благотворительном фонде квалифицированные психологи, которые могут оказать квалифицированную помощь? Ну, знаете, мы работаем не совсем так, чтобы были именно наши психологи. У нас есть наши партнеры, тот же фонд Давида Линча, другие uh -huh. общественные организации. У них есть свои психологи. Мы просто создаем, мы как основной вот штаб этого всего. То есть, если к вам обращается боец, вы можете ему такую помощь тоже предложить, обратиться да. к вашим партнерам. Да, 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 да. То бишь, мы даем прямые контакты, он связывается, и в дальнейшем мы этот вопрос курируем. То бишь, какой наш основ посыл нашего фонда? То бишь, наш, наша основная задача это провести солдаты от военкомата и до, мирного, до мирной жизни. То бишь после военкомата, после зоны Антон возвращается сюда. Мы за всем этим следим, чтобы все было честно, прозрачно и чтобы он получил то, что ему причитается с этим тоже на самом деле большой вопрос, потому что на самом деле вопросов очень много. На самом, да, вопросов очень много. Но вот интересно все-таки какие-то, может быть, примеры, да, из жизни. Вот когда человек к вам обратился и что получилось в результате. Какой комплекс вот этих вот первых шагов, возможно, необходим? Да, что вы делаете вот да, в первые недели, наверное? Ни для кого не секрет, что мы очень крепко сотрудничаем с Государственной службой ветеранов войны, по вопросам ветеранов войны. То бишь, в первую очередь, в первую очередь когда возвращаются ветераны, ну, солдаты, обычные бойцы, они обращаются именно в госслужбу. А госслужба уже при нас, ну, то бишь, при, нашей, при, нашем содействии, уже начинает развивать этот проект дальше. То бишь, они <coughs> предоставляют информацию о бойцу, mm -hmm. о бойце, и мы уже с этим бойцом продолжаем дальше работать. Что по поводу примеров из жизни, чтобы сказать, что, опять же, не для никого секрет, что наш фонд занимается очень активной тренировкой самих бойцов, чтобы бойцы были квалифицированно обучены к моменту, когда они попадут в зону АТО. То бишь у нас уже больше, наверное, тысячи выпускников, которые перед АТО были тренированы нашими инструкторами. То есть вы еще занимаетесь подготовкой? Да, да, естественно. Ну, изначально это, это, было... это изначально Но Мы было... сейчас говорим о том, что после, да. То есть вы начинали с того, чтобы до. А, вот скажите, сколько центров реабилитации есть сегодня в Украине, среди них, я так понимаю, ваши партнеры, да. И... Да, да. Я понимаю просто. Значит, на данный момент э, по выводам конференции, которая была буквально недавно, а только что сюда был по поводу mm -hmm. нее, на этой конференции было озвучено, что э, Центров реабилитации где-то примерно 10, 10, ну, может, больше, я, mm -hmm. не совсем. Только и на те, которые работают, уже хорошо работают, у них есть результаты. Но проблема в том, что эти центры все не едины. Это не единая система, она разрознена. То бишь, каждый центр является своим, обособ, своим обособленным маленьким домом, который принимает бойцов и дальше их реабилитирует. Мы же желаем, чтобы эти все центры стали единой системой. Чтобы не было никаких разрозненных действий, чтобы все было сплоченно, дружно, и чтобы а, все было прозрачно. Это а самое как главное. это можно сделать. Это, они должны все под одно крыло. Для этого была создана как раз конференция. Если вот вы присутствовали, вы могли ваши отряда присутствовали, вы могли увидеть, что. Я не присутствовала, оператор журналистом были. Вот мы посмотрели результат да, сюжет. Вы там были? Я да. К чему? Вот это 2 июня это все состоялось. К чему пришли тогда, да? Мы пришли к тому, что мы, будет государство открывать э, некий тендер, будем называть его так, который э, будет, э, как бы сказать, будет содействовать тому, чтобы создалась единая система. То бишь, все эти центры будут наставлять свои проекты, отправлять в госслужбу. Эта госслужба будет рассматривать каждый проект и будет под каждый проект выделить, выделять финансирование. Но за словом того, что все эти проекты будут единая система, потому что это будет один один большой реабилитационный центр для всей Украины. А зачем это нужно? Это так, такой, знаете, монополизация просто этой всей сферы. Мы же знаем, как все начиналось в принципе, да, изначально что-то волонтеры организовывались, предоставляли необходимую помощь э, или мирным жителям. В данном случае мы говорим о военных, да, и что вот э, своими силами есть организация психологов, которые тоже объединились, э, обучаются, естественно, естественно, да. проводят друг для друга тренинги для того, чтобы помогать э, э, военным. Да? А тут получается, что все очень централизовано. Еще, э, кто это будет контролировать таким образом? Кто, кто главным будет? Опять же, все контролировать будет, как мы предпланируем, что все будет контролировать и госслужба, и те центры, которые подавали свои заявки. То есть, опять же, все будет прозрачно, у всех будет какой-то общий, общий такой вот объединенный центр мышления. Почему нужно, чтобы централизировалось все? Потому что из-за того, что разрозненные эти центры, большинство солдат... Списки солдат просто пропадают. То есть они куда-то ушли на центр, и неизвестно, что с ними дальше случилось. Нет у меня ни единых списков этих бойцов, нет ничего. То бишь госслужба не может за всеми следить. Желательно, чтобы, конечно, это был единый центр, чтобы легче было просто помогать, звонить, сообщаться с ветеранами, они кому что нужно, кому что требуется. Вот так. Сколько подобных организаций, вот как ваши, да, у вас благотворительный фонд ветеранов войны и участников АТО, сколько еще таких фондов есть? Я не владею такой информацией. Я думаю, их немало. Я думаю, действительно очень их мало. Немало, они Потому есть. что я думаю, что мы понимаем, все, что государство не, пока что не способно действовать вот, именно хорошо выполнять. А поэтому. смысл тогда объединяться под государственную службу, раз государство не способно действовать хорошо? Нет, ну почему? Что опять что я ж изначально государство не может делать, действовать адекватно. Но в данный, данный момент, после некоторого определенного времени, Государство должно взять все брать под свое крыло, иначе волонтеры останутся волонтерами, и так будет очень долго. Слушайте, я знаете, у нас волонтеры очень часто бывают в студии, они говорят: "Не трогайте нас, вот только чтобы государство нас не трогало, и все будет хорошо". У них есть отчетность, люди доверяют как раз вот этим вот волонтерам, которые уже больше года работают, собирают а, помощь и предоставляют ее туда, куда нужно, и предоставляют потом отчеты об этом, да. То есть здесь mm -hmm. а, есть волонтеры конкретно, которым ты веришь, ты понимаешь, что там нет коррупции там не разворовывается это все вот а, а мы вы же должны, предлагаете мы что мы что должны друг... стремиться к тому чтобы и наше государство было как наши волонтеры чтобы все не разворовывалось чтобы все было прозрачно чисто для этого нужно работать мы же не можем отдать все на плечи волонтерам отдать я думаю это будет разумно если государство будет делать тоже что-то очень хорошее и с прозрачностью и хорошо, то у него хорошо получалось. Но это вы говорите, что должно это все быть под контролем государства в таком случае. Ну, да? какая я думаю, что идеальная схема будет это когда будут волонтеры будут давить на госслужбу, а госслужба, в случае чего, будет давить на волонтеров. То есть это должна быть вот такая вот система действий. Система взаимного давления друг на друга. Что да. Же, и тогда будет, а будет, что будет... хорошего от этого будет? Ну как это, как это, что будет хорошего? Волонтеры будут говорить госслужбе на их не ошибки, а госслужба будет им отвечать, что да, у нас есть ошибки, но у вас тоже есть какие-то... Какая негативы? это госслужба, какая структура конкретно должна этим заниматься? Если в случае жизни? ветеранов, то это, я думаю, что это государственная служба по вопросам ветеранов войны и участников войны. А у нас есть такая служба? Да, у нас есть такая служба. У нас есть такая служба, да. Но вот, вы Она знаете... совсем молодая еще, но вот... С... Я... Совсем молодая, то есть недавно создана, ну понятно. А, на самом деле сегодня президент Верховной ради выступал, он очень, ну, наверное, похвально отметил сотрудничество волонтеров в Министерстве обороны. И мы знаем, что там есть... Э -э -э несколько волонтеров, которые действительно доказали, что, что они могут сделать, да, и у них есть идеи, как реформировать это все, и они вот налаживают эту связь. То есть есть, знаете, такое взаимодействие, но там может быть ну, под... нет главных в том смысле, что никто, наверное, никому ничего не диктует, но вот учитывая, насколько сложная эта бюрократическая система, то волонтерам как-то вот у, у, удается понемногу внедрять какие-то новые схемы, да, вот сотрудничать, показывать, как нужно делать. Ну, да, да, присутствует такой момент, присутствует, спор, конечно, в этом же нет. А вот а сотрудничество с ново с новосозданной этой государственной э, службой, оно уже есть, есть какие-то плоды этого, да, взаимо. Ну, раз как раз конференция. Это первый повод, который у нас был с государственной службой ветеранов, ветеранов войны, участников АТО, потому что при участии как раз госслужбы mm -hmm. вся эта конференция была создана, и мы обратили внимание международной общественности, на что есть такая вот большая проблема, и из ней надо что-то решать, помогать инвестировать, помогать волонтерам, то есть любая помощь нам пригодится. Кто из международного сообщества присутствовал там, да, и какую помощь они готовы? Оказать. На данный момент готовы оказать помощь НАТО, Трастовые фонды НАТО. У них есть выделен под этот бюджет. Я точно цифру не скажу, но там больше нескольких миллионов евро. Они готовы вот уже буквально инвестировать в наши проекты. Mm -hmm. Проекты, проекты волонтеров, проекты презентации, которые были предоставлены на международной конференции. Как это будет контролироваться? Это же очень большие деньги на самом деле. А вот мы же понимаем, что в этой ситуации очень много разворовывается на самом деле. То есть есть люди, которые которым не стыдно, и совесть позволяет на жизни других людей фактически зарабатывать. Естественно, есть такие у нас черные личности, никто с этим не будет. Но чтобы НАТО получало отчетность. Должна быть специально создан специальный ворк-комитет, uh -huh. который будет все документы предоставлять за каждую отчитанную копейку. Uh -huh. Для этого создает, планируется создаваться. каждая из волонтерских организаций, которая присутствует на конференции, выставляет своего кандидата. И они все входят в оргкомитет. И они все пишут отчетности, и все отчетности передает уже в НАТО, ну или тем, кто запросит, чтобы узнать о работе, как продвигается работа. А вы так сказали, знаем мы таких. Вы. Э сталкивались за свое время вот, работы да, З, в этой знаю, сфере? с... каких в виду людей, которые... С лжеволонтерами, да, с лжеорганизациями. А, возможно, возможно. Я уже, если честно, с, со столькими людьми переобщался, что я уже даже не могу вспомнить определенные, когда Моменты, когда я уже с этими общался людьми лично. Угу. Ну, и такие люди исключительно, конечно же, есть. Такие люди есть везде, это тоже ни для кого не секрет. Есть ли какие-то методы борьбы вот с такими организациями или с такими конкретными личностями? Возможно, есть, но я думаю, что это не в моих компетенциях с ними решать. Это Он, надо может, у кого-то какие-то есть идеи. Угу. Возможно, они слишком радикальные, чтобы я их озвучивал в студию. Как по вашему вот в таком случае должно вот все работать, да? Вы сказали о том, что есть государственная служба, есть э, все, значит, организации, эти фонды, которые взаимодействуют, э, есть какой-то общий ну, не список только, людей, не, которым не, нужна не помощь. Не только фонды, там и фонды, там и какие-то определенные общественные организации. Какие-то лишь... центры. То есть все это, значит, должно быть одним таким, э, в принципе, большим Огромным организмом. Конгломератом, чтобы он уже влиял на остальные. Угу. Вот и, и хорошо, как, кто должен тогда вот, быть в этих службах, да, быть в этих организациях? Вот какие отзывы у вас от партнеров, от других благотворительных фондов, к примеру, да? а, какие отзывы у них к вам о, так о таком призыве? Согласны ли они действительно объединять? Большинство согласны. Большинство согласны, потому что, как я снова повторю, что мы не все все сильные, то бишь нам действительно нужны, мы не можем вечно работать на своих собственных ресурсах. У всего есть конец, естественно. И нам нужна, конечно, помощь и государства тоже. И нам нужна помощь от инвесторов. И если мы создадим одну систему, под нее будет намного проще брать инвестирование за границу, допустим, от наших международных партнеров, угу. чем, допустим, это делать, опять же, разросленно. А с чего начался вот благотворительный фонд ветеранов войны и участников АТО, да, который вы представляете? Это международные инвестиции, да, кто вкладывал в это деньги, потому что на всю эту деятельность нужны финансы, конечно же, в первую вы очередь. Вы имеете в виду, с чего все началось, то бишь, как он организовался? Ну вот да, то есть и на какие деньги, меня интересуют, да, потому что это, это обычные люди начали вкладывать, да, вот как это вообще появилось? Это все появилось год тому назад, когда вот сама началась эта критическая ситуация в стране. А, ч, то бишь, где-то примерно 20 человек, офицеров, бывших офицеров военных, решили создать вот фонд то бишь в наши цели изначально не входила допустим реабилитация mm -hmm. то бишь мы занимались только тем что мы подготавливали солдат у этих молодых которые поступают потому что мы видели ситуацию которая находится в стране потому что большинство инструкторов ну то бишь у нас все очень плохо было по крайней мере было это в Харькове все было нет это Или... все было в Киеве это в Киеве все происходило да, да? Да, да, да. то бишь мы организовали точнее точнее организовали фонд и решили вот нести вот добро как в массы. Будем это говорить, так, если mm -hmm. уже совсем. Хорошо, но благотворительный фонд – это значит, что вы помогаете, и помощь это заключается и в финансовой помощи также, да, для того, чтобы это все делать, нужны финансы. Есть Откуда финансирование Внутренние ресурсы фонда, фонда – это все люди, которые. Большинство из них бизнесмены. У каждого есть свой бизнес, и вот они с этого бизнеса вкладывают деньги в фонд. То есть вот эти вот офицеры, которые собрались, да, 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 да они да. же его и финансируют. Так. Ну теперь мы, конечно же, ищем уже тоже, чтобы нам помогали из них. Желательно, чтобы нам помогали из нее, государство нам тоже помогало. За этот год сколько людей вот, прошли подготовку благодаря работе вашего фонда? Где-то больше тысячи человек. Может, даже еще больше. Я точными цифрами не владею. Это надо спрашивать у инструкторов нашего фонда. Угу. Эта подготовка происходила тоже в Киеве, да, правильно? Эта про... подготовка происходила в Киеве и в Кривограде. У нас есть две базы: база Дисна, мы работаем вместе с ней и Широкий Лан. Мы тоже работаем на этой базе. Сейчас вы занимаетесь только по помощи ветеранам или подготовка тоже? И, и подготовка, существует? и помощь ветеранам, да. Мы пытаемся охватить все наши линии, по которым мы можем работать. Это и жилье, и реабилитация, и подготовка. То есть все возможности, которые у нас есть. А как вы оцениваете обеспечение вот военных сегодня? Да? Все-таки уже больше года прошло вот этой ситуации, и государство большие деньги выделяет на войну, и украинцы все-таки, да, мало-помалу через эти волонтерские организации, кто-то больше, кто-то меньше, но ну, помогает. И вот именно вот ситуация сейчас от государства, потому что изначально, когда военные шли на войну, бронежилетов не было, там, ну, буквально все было одевали. Очень плохо, да, да, сейчас как? Когда они приезжают, их волонтеры одевают, да? Или все-таки вот государство Нет, дает необходимые... сейчас ситуация уже намного лучше. Сейчас действительно государство начало активно помогать, активно развивать эти все движения. А, то бишь, если сравнивать с то, что, тем, что, что было в прошлом году, сейчас просто действительно пейдемы сады. Потому что раньше было все очень плохо. Сейчас государство уже работает, и волонтеры, помощи государства волонтеры, это единая система. И они как-то нашли общий язык и уже сделали для армии действительно что-то уже стоящее. И это и обеспечение, и как вот знаем, что принимаются законы а еще более улучшенным обеспечением о том, что будут более подниматься зарплаты военным. То бишь это все работает, люди начинают как-то больше доверять государству, что ли, в этих делах. Я даже не знаю, как правильно трактовать. Угу. Но какие проблемы все-таки остаются? Потому что я, честно говоря, слышал. ну вот есть, это, это же, да, пишут люди, очевидцы, что на самом деле э, на, есть случаи, есть некоторые подразделения, которые, если бы не волонтеры, они были бы да, вот, э, это, голодными родителями. Вот какая ситуация? А вы говорите, что уже все хорошо. Нет, как, я, все я, хорошо, я, я, или я плохо? не имею в виду, что вот все, все вот действительно вот стало, все все стало резко. Лучше. Все стало лучше, конечно же, по сравнению с тем, что было в прошлом году, все стало значительно лучше. То бишь представляем, что, что в прошлом году у нас не было ничего, сейчас у нас уже более-менее что-то есть. То бишь по сравнению с тем, что с ничего и что-то есть, да, это уже большой огромный шаг. Действительно, есть подразделения, которые не совсем хорошо обеспечены, будем так это говорить. Есть подразделения, которые вот тоже, возможно, не сильно хорошо обеспечены, но есть подразделения людей, которые уже более-менее обеспечены и одеждой, и едой. И допустим, какие-то средствами защиты, и уже оружие у них новое более. А менее. вы, кстати, это видели, вы были в зоне АТО или в прифронтовой зоне? Я был в прифронтовой зоне. В зоне АТО я не был. Mm -hmm. Спасибо за то, что к нам пришли и э, поговорили мы о обеспечении ветеранов, войны, участников, АТО. Даниил Гайденко в нашей студии. Оставайтесь с нами, через несколько минут мы возвращаемся.